Дождь лил стеной, будто небо решило выговориться за все накопленные обиды сразу. Вода стекала по серым фасадам домов, превращая улицу в длинную блестящую ленту, по которой редкие машины проплывали, как тени. Она шла медленно, уставшая после длинного рабочего дня, чувствуя, как промокают ботинки и холод поднимается от земли к коленям. В руках потертая сумка с продуктами, в голове мысли о том, что дома снова будет тихо, слишком тихо. В какой-то момент она заметила на обочине фигуру, почти сливающуюся с дождливым сумраком. Сначала показалось, что это просто человек, пережидающий ливень, но, подойдя ближе, она увидела форму грязную, промокшую, с тяжелыми нашивками, словно пропитанными усталостью. Солдат сидел, опершись спиной о холодный столб, опустив голову. Его плечи были напряжены, а руки сжаты так крепко, будто он держал невидимое оружие или собственные мысли, не давая им вырваться наружу. Дождь стекал по его каске, по лицу, смешиваясь с тем, что могло быть потом или слезами, в темноте и сырости было невозможно различить. Она остановилась, сомневаясь, вмешиваться или пройти мимо, как делают многие, боясь чужой боли. Но что-то внутри нее, тихий, упрямый голос, не позволило сделать шаг дальше. Она раскрыла зонт и наклонила его так, чтобы защитить не только себя, но и его. Солдат медленно поднял взгляд, в котором было больше пустоты, чем удивления. Он выглядел так, словно уже давно не ждал помощи и не верил, что она, возможно, бесценна. Она ничего не спросила, ни имени, ни откуда он, ни почему сидит здесь под дождем. Просто сказала тихо, почти шепотом, чтобы не спугнуть момент: «Вы весь промокли». Эти простые слова повисли между ними, как тонкая нить тепла. Она помогла ему подняться. Он оказался тяжелее, чем выглядел, не только телом, но и тем грузом, который нес внутри. Каждый его шаг был осторожным, будто он все еще шел по опасной территории. Они медленно дошли до старой автобусной остановки, где крыша давно протекала, но все же давала хоть какую-то защиту. Она сняла с шеи теплый шарф, свой единственный, связанный когда-то давно, и протянула ему. Солдат хотел отказаться, но она лишь покачала головой, и в этом жесте было больше твердости, чем в словах. Из сумки она достала мелочь и пару купюр, деньги, отложенные на ужин. «Купите себе что-нибудь горячее», — сказала она, избегая смотреть ему прямо в глаза, словно боялась увидеть там слишком много боли. Он взял деньги неловко, как человек, который давно не принимал доброту и забыл, как это делается. Его губы дрогнули, и он тихо поблагодарил, почти беззвучно, будто слово «спасибо» было для него чем-то редким и тяжелым. Дождь продолжал стучать по крыше остановки, по асфальту, по зонту, создавая ритм, в котором их короткая встреча казалась чем-то нереальным, почти сном. Через несколько минут солдат выпрямился, кивнул ей еще раз и шагнул обратно в дождь. Он уходил быстро, растворяясь в серой пелене, и вскоре от него остался лишь смутный силуэт, а потом ничего. Она стояла еще какое-то время, чувствуя странное тепло в груди, несмотря на холод и сырость. Зонт в руках казался легче, сумка пустее, но внутри было ощущение, будто она сделала нечто важное, пусть и незаметное. Продолжая путь домой, она не могла избавиться от мысли, что эта встреча не была случайной. Будто дождь, солдат и ее собственный шаг навстречу переплелись в один момент, который уже начал менять ее жизнь, хотя она еще не знала, как именно дни после той дождливой встречи тянулись медленно, будто время нарочно замедлило ход, давая ей возможность снова и снова возвращаться мыслями к одному и тому же образу. Утром она просыпалась под звук будильника, собиралась на работу, пила дешевый кофе, глядя в окно, где небо почти всегда оставалось серым. Все было как обычно, но внутри что-то изменилось. Иногда ей казалось, что она все еще слышит шум дождя и видит перед собой промокший силуэт солдата, исчезающего в тумане улицы. На работе она ловила себя на том, что стала рассеянной. Коллеги говорили, а слова проходили мимо, будто она находилась за тонкой стеклянной стеной. В обеденный перерыв она сидела с чашкой чая и смотрела, как люди спешат по своим делам, думая о том, что у каждого из них есть своя невидимая битва. Она задавалась вопросом, вернулся ли тот солдат в часть, нашел ли тепло и еду, или снова где-то сидит под дождем, полагаясь лишь на собственную выносливость. Вечерами ее квартира встречала тишиной.
Она вешала пальто, разувалась и на секунду замирала у двери, словно ожидая, что кто-то окликнет ее или шаги раздадутся из глубины комнат. Но ничего не происходило. Она ставила чайник, включала старую лампу и садилась у окна. Свет фонарей отражался в стекле, создавая ощущение двойного мира, одного снаружи и другого внутри нее. Мысли возвращались к тому, насколько простым был ее поступок и почему он так глубоко задел ее саму. Иногда ей становилось тревожно. Это была не явная тревога, а тихое, постоянное ощущение, будто что-то должно случиться. Она прислушивалась к каждому звуку в подъезде, шагам соседей, хлопанью дверей, лифту. Ночью она просыпалась от случайных шорохов и долго лежала с открытыми глазами, вспоминая взгляд солдата, усталый, настороженный, но на мгновение смягчившийся, когда она раскрыла зонт над его головой. Прошло несколько дней, потом неделя. Дождь сменился холодным ветром, и улицы стали суше, но ощущение незавершенности только усиливалось. Она начала думать, что, возможно, слишком много значения придает случайной встрече. Это была просто доброта, убеждала она себя. Но каждый раз, когда она повторяла эти слова, сердце отзывалось сомнением, будто правда была глубже. В один из вечеров она вернулась домой позже обычного. Усталость навалилась тяжелым грузом, и ей хотелось лишь тишины и сна. Она сняла обувь, поставила сумку на стул и уже собиралась пройти в комнату, когда услышала стук. Он был четким, уверенным, не похожим на случайный шум. Она замерла, прислушиваясь. Стук повторился, и в груди неприятно кольнуло. В такое время к ней никто не приходил, друзья давно разъехались, родственников поблизости не было. Она подошла к двери медленно, чувствуя, как учащается дыхание. Мысли метались, может, соседям что-то нужно, а может, она просто ошиблась. Но когда стук раздался в третий раз, сомнений не осталось. Она посмотрела в глазок, но коридор был плохо освещен, и разглядеть что-то конкретное не удалось. Сердце билось так громко, что, казалось, его слышно по ту сторону двери. Она положила руку на ручку и на мгновение закрыла глаза. В этот короткий миг ей вспомнился дождь, зонт и тихое «спасибо», сказанное почти беззвучно. Она глубоко вдохнула и открыла дверь, не зная, что именно стоит за порогом, но чувствуя, что этот стук не случайность, а продолжение той самой встречи, которая все это время не давала ей покоя. За дверью стояли двое. Коридор был освещен тусклой лампочкой, и ее желтый свет ложился на форму офицера, четкую, аккуратную, словно вырезанную из другого, более строгого мира. Рядом с ним тот самый солдат. Она узнала его сразу, хотя сначала не поверила себе. Он стоял ровно, без привычной сутулости, в чистой форме, с коротко подстриженными волосами. В его взгляде больше не было той пустоты, что она увидела под дождем. Теперь в нем жила собранность и странное, почти теплое спокойствие. Она растерялась и не смогла сразу вымолвить ни слова. Офицер представился, его голос был вежливым и уверенным. Он объяснил, что пришел по важному делу, и спросил, может ли он войти. Она машинально отступила в сторону, пропуская их в квартиру. Пространство сразу стало теснее, будто ее маленькая, тихая жизнь наполнилась новым смыслом просто от их присутствия. Солдат стоял немного позади офицера и молчал, словно давая ему говорить за двоих. Офицер рассказал, что в тот вечер солдат находился в тяжелом состоянии, физическом и моральном. После длительной службы и травм он потерял ориентир, ушел из части без разрешения, не зная, куда идти. Холод, дождь и усталость сделали свое дело. По словам офицера, именно ее помощь, теплый шарф, деньги, простой человеческий жест стало тем моментом, который не дал ему окончательно сломаться. Солдат поднял взгляд и тихо подтвердил его слова. Он рассказал, что после встречи смог доехать до части, согреться, обратиться за помощью. Впервые за долгое время он почувствовал, что его видят не как функцию или форму, а как человека. Это чувство стало толчком, он вернулся, рассказал о случившемся, и командование решило найти женщину, которая не прошла мимо. Она слушала, сжимая руки, и чувствовала, как к горлу подступает ком. Все, что для нее было простым, почти автоматическим поступком, для кого-то оказалось границей между отчаянием и жизнью.
Ей стало неловко от слов благодарности, от официального тона, от внимания, к которому она не привыкла. Она хотела сказать, что любой поступил бы так же, но внутри понимала, не каждый. Офицер передал ей конверт с официальной благодарностью и предложением помощи. Речь шла о поддержке, возможностях, о том, что ей готовы помочь, если когда-нибудь понадобится. Но важнее бумаги было другое. Солдат сделал шаг вперед, снял фуражку и посмотрел на нее прямо, открыто. Он сказал, что тот дождь был для него последней точкой, и если бы она не остановилась, он не уверен, чем бы все закончилось. Его голос дрогнул, и в этом дрожании было больше правды, чем в любых формальных словах. Она не смогла сдержать слез, но это были тихие слезы, не боли, а освобождения. Впервые за долгое время она почувствовала, что ее жизнь, такая простая и незаметная, имеет вес. Что даже в одиночестве и рутине ее существования способна коснуться другого человека и изменить его путь. Они пробыли у нее недолго. Когда дверь за ними закрылась, квартира снова наполнилась тишиной, но это была уже другая тишина, не пустая, а спокойная. Она прошла к окну и посмотрела на улицу. Дождя не было, асфальт был сухим, и фонари светили мягко, без тревоги. В отражении стекла она увидела себя, всю ту же женщину, но с другим взглядом. В тот вечер она поняла, что жизнь меняется не громкими событиями, а тихими решениями, принятыми в самый обычный момент. Один зонт, один шаг навстречу, одно открытое сердце и стук в дверь, который стал не вторжением, а ответом судьбы. И с этого дня она больше никогда не сомневалась в том, что даже самая простая женщина может изменить чью-то жизнь, просто не пройдя мимо.